Это 4-метровый водопад Марья-Лахти. Он должен быть частью национального парка, но доступ к нему ограничен. Вокруг забор, колючая проволока и круглосуточная охрана. А напротив – беседка для единственного человека, который может украсть водопад – для президента России. Снимать здесь запрещено, но Центр досье получил самое подробное видео из всех, когда-либо сделанных в резиденциях Владимира Путина. Владимир Путин обожает русский север. Его не смущает даже соседство с недружественной Финляндией, до границы с которой всего 30 километров. Это Карелия, залив Марья-Лахти. Местные жители говорят, что Путин бывает здесь как минимум раз в год. Сначала посещает Валаамский монастырь, а затем направляется сюда, в резиденцию, которую ему больше 10 лет назад начали строить его друзья. В 2016 году про комплекс узнали журналисты, но вблизи эти объекты почти никто не видел. До них далеко добираться, вокруг круглосуточная охрана и сотрудники спецслужб. Так что в СМИ можно найти всего несколько фотографий. Центр досье исправляет это упущение. Мы получили подробные видеозаписи берега Ладожского озера от источника. Ему удалось обойти стороной все блокпосты и, вопреки включенным глушилкам, снять залив с беспилотника. Эта земля должна быть в составе национального парка Ладожские Шхеры, но из числа охраняемых территорий участки резиденции исключили от предыдущих собственников, владельцев туристической базы, избавились в начале десятых годов традиционным способом – с помощью визита прокуратуры и представителей структур Юрия Ковальчука, друга Путина. Затем к территории турбазы присоединили еще заповедных земель и закрыли от посторонних глаз. По документам площадь резиденции около квадратного километра, но учитывая, что в окрестные леса и заливы просто так не попасть, получается территория примерно 4 квадратных километра. Это в 2 раза больше площади Монако. Главных зданий сразу 3 – хижина рыбака, амбар и садовый дом. Впрочем, ни хижину, ни амбар, ни садовый дом они внешне не напоминают. Первое здание так назвали архитекторы, создававшие проект. Второе так зарегистрировано в Росреестре. Третье под таким названием фигурирует в утечке документов строительной компании. На самом деле это особняки, и выполнены они в куда более современном стиле, чем обычно предпочитает Владимир Путин. И снаружи, и внутри. Впрочем, нет никаких сомнений, что отдыхает здесь именно президент. На время его визитов местную охрану меняют на сотрудников ФСО. Подъезды блокируют, а соседние острова оцепляют. Дома огорожены, на заборах камеры видеонаблюдения и датчики движения. По прилегающему лесу пущена колючая проволока. И, возможно, это не все меры предосторожности. Позади амбара можно заметить насыпь правильной формы. Для чего именно нужна эта площадка, доподлинно неизвестно. Судя по спутниковым снимкам, она появилась в последние пару лет. И не исключено, что здесь выставляют комплекс ПВО, а отметки на земле – от опор военной техники, развернутой в боевое положение. С воздуха президента защищают не впервые. Зенитными комплексами «Панцирь-С-1» прикрыты с начала войны все основные резиденции Путина. Амбар больше напоминает дом приемов. Внутри есть гостиная, собственная пивоварня, на 2-м этаже чайная комната. У здания бассейн или фонтан, отдельный подземный вход, вертолетная площадка и пирс для яхт, а также та самая беседка напротив водопада. У хижины рыбака и садового дома своя вертолетная площадка и свой пирс. Во внутренней отделке использованы полудрагоценные камни. Поблизости баня на воде, форелиевое хозяйство, ферма по производству мраморной говядины и уединенная беседка, откуда открывается захватывающий вид на озеро. Здесь президент может наслаждаться природой в полном одиночестве. Добраться сюда можно не только по воздуху, но и на яхте. Для этого в распоряжении у Путина целая флотилия. Чаще всего в этом районе можно встретить 2 судна. Это яхты «Альдога» и «Нега». История их имен достоверно неизвестна, но, возможно, их назвали в честь озер – Ладожского и Онежского. Обе яхты часто видят недалеко от залива Марья-Лахти, а видео с судном «Альдога» и вовсе опубликовано в соцсетях, расположенного поблизости отеля. Владеют отелем структура Юрия Ковальчука, старого друга Путина и акционера Банка России. На эти же фирмы записана и сама резиденция. Ковальчук создал сеть компаний, которые занимаются досугом президента и отвечают за всю его недвижимость, в том числе за знаменитый дворец под Геленджиком и за особняк на Валдае, где глава государства бывает чаще всего. Примерно с 2020 года у Путина появился сосед. Всего в 4 километрах от Садового дома построили особняк,
баню, ресторан и пирс. Собственник – Роман Абрамович. Все оформлено лично на него, убедился досье, изучив данные Росреестра. Абрамович не входит в ближайшее окружение Путина, но всегда был неподалеку от высших эшелонов власти. Он был близок к семье Ельцина, выбравшей Путина в качестве преемника, вел бизнес с номиналами Путина и подарил президенту одну из его первых яхт – Олимпию. Абрамович сам приезжал инспектировать участок перед началом работ. Раньше на этом месте был комплекс для туристов с фермой и избушкой Бабы-Яги. Но все это, даже избушку, снесли при строительстве дачи. К дому также подвели охраняемую дорогу с отоплением. Зимой на ней вообще нет снега. Роман Абрамович известен как меценат. Он спонсирует множество проектов в области культуры и искусства, но не всегда безвозмездно. Так, коллекция картин позволила бизнесмену частично избежать санкций. Есть и другой пример. Компания Абрамовича финансирует проект «Новая Голландия» в Санкт-Петербурге. Летом 2021 года на острове появился арт-объект «Это страна чудес» художницы Агаты Манн, отсылавшей к сказке Льюиса Кэрролла. Объект должен был находиться на склоне Адмиралтейского канала до конца октября, а затем его перевезли на дачу Абрамовича в Карелии. И теперь «Страна чудес» располагается по соседству с вертолетной площадкой олигарха. Центр досье продолжит рассказывать про Владимира Путина и людей, которые его окружают. И мы найдем все украденные водопады, озера и пещеры с золотом. Не забывайте подписываться и ставить лайки.